Хорошая зрелищная и эмоциональная игра получилась сегодня. Мы готовились к этой команде, уже встречались с ними, дома мы проиграли. Тут получилось очень хорошо отыграть в защите, я считаю. Мы не дали забить 50 очков даже. Попали свои дальние броски. Это был залог успеха, я считаю. Все боролись, все старались. Ну, каждый момент, каждый выложился, я считаю, на 100%. И вторая игра Там, вот, и нет, очень Вы длинуть, Да, мы первую игру проиграли 21 чеклор. Сегодня мы выиграли 21 черту. Да. Работаем, поменялся немножко сустав, выздоровели игроки, не обошлось, что у нас без травмирована сегодня. Не принимал участия в поблоку получил травму в игре с БИП-модой, с Бипой Одессой. И... Пытались за вторая сегодня его поднять. Была проблема с участием ответченко. Но, слава Богу, вышел и отыграл свой отрезок. Я согласен абсолютно с Пашей. Мы сегодня очень хорошо сыграли в защите на чужом поле. Дали, позволили забить 49 очков. Мы лучше по всем показателям, по трехочковым, по передачам, по потерям, по перехватам, по проценту. Поэтому... Я думаю, что мы заслуженно победили. Да, если так встретить по игре, сложного ничего не было. Защиту хорошую сыграли, 70 очей. Ну, тот трехочковый, что на последние секунду, если вот не семь очей. Хорошая защита против такой команды, все работало. Нападение, в принципе, тоже все работало. Но мы, как обычно, у нас получилось проблемам в реализации. Наш процент. Хотя двухочковый у нас 45%, но трехочковые 4, 25-16%. Но также двух очков у меня, 5-0, и все, где-то не забили свои очки, не попали, где-то пошла какая-то неуверенность в команде, и да. вот такой вот счет. Причина да плотная, со стороны игроков? Да вроде нет, в нападении все работало, все, что договаривались, все получалось, просто не забили, еще что-то. Игру, конечно, можно поделить на две половины, да, на первую вторую, и вторую баскетбол 40 минут. И первую половину мы проигрывали 2 очка, хотя должны были выигрывать очко 8. Если отмотаем назад, очко 8 здесь мы должны были бы выигрывать, если бы не допустили какие-то глупые ошибки, там, которые позволили ему убежать легкий в быстрый прорыв и э забить э легкие очки. По защите могу сказать в целом по, по всему матчу, что защита я доволен. Было очень много моментов, когда мы хорошо защищались. Они либо забили очень сложные броски, или броски какие-то сиреной То есть 70 очков, ну, 67 последнюю трешку, ладно, не считаем. То, в принципе, по защите нормально. Мы не выполнили свою норму, которую мы всегда забиваем у нас в чемпионате. на 80 очков у нас в среднем было до этой игры, и как бы защиту мы свою сделали. То есть у нас было, если не ошибаюсь, 64 очка в среднем в защите, как бы, то по защите, как бы, Больших претензий у меня нет. Ну, по нападению мы промазали, конечно, огромное количество бросков. Особенно мы промазали этих бросков много из-под кольца. То есть даже как слава. 4-0 получается из-под кольца. А Сашу перекло 6-1. Ну, то есть это уже 10-1. То есть это многовато, конечно. С таким процентом э, разница в две атаки, а процент получается 45 на 32. То есть 32 процента в целом. То есть с таким процентом очень сложно выиграть. Все защищаться на 45 очков у тех команд, которые сейчас усилилась и набирает ход, как бы это, понятно, что э, тяжело. Выиграли подбор, как 13 подборов. И, конечно, допустили много с... оси, и когда... Ты теряешь и потом, тебя есть возможность защищаться, когда запускаешь какую-то техническую ошибку в плане пробежки, ты можешь вернуться и защищаться. А когда ты просто в центре поля теряешь мяч или при передаче перехватывают диагональные и после этого убегают, забивают легкие очки, то, конечно, тут уже это потеря потери розни, еще раз повторюсь. Будем делать выводы, будем смотреть видео, разбирать, как бы, опять же говорю, по нападению можно сказать так, как Петя сказал, что работало нападение, но надо забить открытые броски. Открытые броски, да, то есть тот же Джейми, всем, всем один бросает, трех очковый, из этих семи было три открытых, тоже да, надо забить. Вот. Бихерами 4-0 трехочковые. Тоже забить два трехочковых. И первое половине особенно, еще раз повторюсь. Ну, это жизнь, это спорт, баскетбол. Вот будем смотреть видео, разбирать, делать анализ и Спасибо Делать буду.